Сегодня мы проверим, подходит ли каленое стекло для установки на печи и камины. Ставим сначала огнеупорное немецкое стекло Schott AG Robex в печи. Оно у нас будет подвергаться большей температуре, чем каленое стекло. Далее ставим каленое стекло. Как вы можете видеть, огнеупорное стекло толщиной 4 мм, каленое стекло толщиной 10 мм. Также стекла имеют видимую разницу. Огнеупорное стекло имеет бронзовый оттенок, а каленое стекло имеет прозрачный оттенок. Поэтому даже на глаз можно определить, где каленое стекло обычное, где огнеупорное. Внутри у нас температура достигает 1200-1300 градусов. Это печь для нагрева металла. Лопается огнеупорное стекло. Эксперимент бы прошел гораздо быстрее, если бы расстояние было гораздо ближе. Прошло 37 минут с момента установки. Как я вам ранее показывал, сбоку была щель, откуда ходил воздух и остужал стекло. Если бы щелей не было, то не прошло бы и 6 минут. Приливает в подошвы. Ничто не сделаешь ради подобных экспериментов. Сейчас мы все уберем. И вы можете увидеть, что огнеупорное стекло, которое стояло гораздо ближе к температуре, чем каленое, до сих пор целое и не лопнуло. Немного приберемся и продолжим. Протестируем немецкое стекло по полной программе. Возьми вот это стекло и опусти в воду. Стекло у нас нагрето. Из-за большой температуры его сложно даже взять. Опускаем нагретое стекло, вода шипит, стекло ничего не происходит. Вот что значит немецкое качество.
чтобы схватить. Как видите, стекло нагрелось до красна, но с ним ничего не случилось. То есть все требования стекло проходит. Заявленная температура немцами в самом деле, как они утверждают, что она выдерживает 750 градусов и даже больше, так и есть. Давай попробуем это стекло опустить снова в воду. Повторный опуск в воду. Стекло целое. Так что какое ставить стекло на печи и камины